суботу, 2 листопада відбулися чергові щорічні змагання зі спортивного орієнтування Веселий Компас на приз закриття сезону Осінній мобі старт. Організатором змагань виступив туристичний клуб Восток. Цього разу організатори вирішили провести веселі та азартні змагання із спортивного орієнтування, командну естафетну гонку із застосуванням мобільних телефонів для орієнтування на місцевості. Докладніше суддя змагань Микола Соловйов. Сьогодні ми проводимо наше очередне їжігодне соревновання по спортивному орієнтуванню в Краснокурському лісу. Значить, сьогодні у нас особливий старт. Ми придумали. Командную эстафету среди участников бегут двое человек, и особенность сегодняшней эстафетной гонки в том, что ориентирование происходит с помощью мобильного телефона. Первый человек в команде бежит без карты, а второй человек стоит в транзитной зоне, и по мобильному телефону карта у него перед, лицо, перед глазами, и по мобильному телефону он управляет первым человеком. Потом люди ну, берут свои дис КП на своей дистанции, приходят, м... приходят в транзитную зону, меняются картами, ну, меняются местами, и получается, первый ведет второго. И посмотрим, насколько это интересно. Сколько человек участвует в этих соревнованиях? Ну, сегодня не знаю, пока около человек 20 где-то зарегистрировалось. Сегодня старт не очень, так сказать, насыщенный, но тем не менее соревнования состоятся. А по сравнению с прошлым годом, когда больше? Ой, я не помню, я статистику веду, но в среднем у нас все равно 30-40 человек бегает ежегодно. Приезжие у нас есть вот гости из они периодически посещают наши соревнования поэтому все равно будет весело. А дети будут принимать участие наравне со взрослыми соревнованиями? Да, здесь особенность, ну как, малышей группы М8, g 8 мы выделили в отдельный старт, они бегут лично, ну, поскольку они маленькие, поэтому с телефоном им, я думаю, будет проблематично общаться, хоть бы так что-то нашли и не заблудились. А все остальные бегут как бы в общем Ж-12, М-12 тоже отдельная группа. И остальные больше 16 лет тоже все в одной группе. Ну, мы думаем, что при мобильном телефоне главное не скорость участников и умение, а о том, насколько качественно человек может объяснить и передать информацию по телефону. Поэтому это будет определяющей ролью в этих соревнованиях. Ну, а старт все покажет. Здравствуйте, дети! Здравствуйте! Вы участники туристического клуба «Восток»? Да! Как у вас сегодня настроение? Отлично. Нормально. А здоровье какое? Плохое. Супер, да, супер. А чем вы любите заниматься? Туризмом. Ну а чем именно? Давайте по очереди. Э, ходить по лесам. Лазить в... по, чем? по скалам. Лазить по скалам. Заниматься туризмом. Э, бегать в лесу. Расскажите про ваши путешествия по лесу. Вон ну... Летом можно купаться, давай. отдыхать. Ну, мы ехали в Ивановский лес э, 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 ну вчера. Вот, в, вчера, да, Привет. и э, где-то летом, где-то так мы еще ехали в Ивановский лес. Упас Там у нас была КТМ э, контрольно-технический маршрут. А расскажите про вчерашнюю вашу поездку в лес. Мы ездили вторник, среда, хотели сделать им с э, полосу препятствий, но дело в том, что было сыровато слишком. Мы сделаем спортивное ориентирование, типа учебного. Учебно-спортивно ориентирован. Те, которые хорошо ходят по карте, рассказывали тем, которые ничего не знают. Вот. Ну, достаточно неплохо все сориентировались, взяли. Вот девочка у нас ездила в этот раз тоже. Впервые ездила. Ей понравилось достаточно. С собой брата, уже притащила. Я думаю, те дети, которые что-то будут из себя представлять, они, конечно, останутся. Которым интересно. Им всем интересно. Просто у них. Очень много разных предложений, поэтому они начинают путаться туда, побежать или в другую сторону. Дети, а чему вы научились благодаря туристам? Что вы научились делать? Костры разжигать. Ориентироваться. Где? Э, в карте. лесу, на карте там. То есть ты а в лесу нет. не заблудишься? Нет. А как ты не заблудишься? Нам будут давать карту. И... И, ну, такие браслетики, чтобы мы там что-то находили. А покажи браслетик. Что это за браслетик? Это чип. А как он работает? Там, там вот сучки. в КП О, нажимаешь. Находишь КП, чип приставляешь к одной штучке, там висит, к ней, тут мигает красная кнопка, и Як то на есть это... Да. я на домофоне, да. вот это нажимаешь и, и открываешь. А если вы потеряетесь, вас по этому чипу могут да. Да. Могут. могут да. да. А, да? Конечно. Да. Чип подслеживается компьютером. То есть и вы не заблудитесь, и вас найдут? Да. А что вы еще научились делать? Мы научились полить костры. А как правильно? Надо сразу наложить мелких палочек, потом немножко средних, а потом самых больших, чтобы сверху подгорало все остальное. Поджигать их, и будет костер больше. А без взрослых такое можно? Да, да. Незазначительно. нельзя. Незазначительно. Да. Ну, я желаю вам сегодня успеха, чтобы спасибо. победили, заняли спасибо. хорошие места, получили призы. Да, спасибо. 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 Мне бы хотелось сегодня представить бериста Николая Феоче. Это точек, мэтр нашего спортивного ориентирования, который стоял у истоков спортивного ориентирования города Желтые воды и корректировал карту. Анаского леса и делал карту парка и припарковой зоны. Но я думаю, что он сам сейчас все обо всем расскажет. Николай Федорович, где вы сейчас проживаете? город Светловодск, Кировоградской области. А что вас связывает с желтыми водами? Ну, здесь я провел 15 лет своей жизни, занимался активно спортивным ориентированием и другими видами спорта. И здесь у меня осталось много друзей, знакомых. Здесь родились мои дети, и пошли в школу. Поэтому связь с желтыми водами у меня сейчас сохраняется очень тесно. Мы регулярно приезжаем на соревнования вместе с сыном по спортивному ориентированию. Были на призе открытия сезона, здесь же на этой территории участие принимали. И сейчас приехали на приз закрытия. А расскажите, пожалуйста, про вашу работу над составлением карт. Карта была черно-белая, анновская леса. Она постоянно подвергалась корректировке каждым соревнованиям спартакиады по туризму. Также по этой карте проводились тренировки детской спортивной секции, которую я вел в доме пионеров города Желтые Воды. И э, также э, проводили соревнования на приз и закрытия сезона по спортивному ориентированию. А много же туристов ваши знакомые, ваши друзья? Э, все, кто занимался туризмом в 70-е, 80-е годы, э, я до сих пор с ними поддерживаю отношения. И мы часто встречаемся и на других соревнованиях. Вот группа э, спортсменов, ориентировщиков из э, светлово, из Желтых Вод принимали участие в соревнованиях в Светловодские, э, Кубок Купавы, где мы вместе и встречались. А чем интересны сегодняшние соревнования для вас? Соревнования необычные в том плане, что проводятся совершенно по другой системе где в эстафете принимает участие два человека, один из которых без карты ориентируется, а второй указывает ему направление и маршрут, находясь на старте, финише по мобильному телефону.

Короче, ты встань и... Нет, не встанет Ну что? смотри, что у тебя озеро должно быть справа Назад беги Добежишь всю, добиваешь до конца а Назад конца побеги, ты не туда побежал, там место должна быть развилка Дальше от озера Лево Влево поворачивай, там у нас Влево! Да туда поворачивай! Влево, лево подержись! Беги! Вокруг себя в лесу, в кустах, возле деревьев, в здании деревьев. В кустах, Все, где где-то там. За результатами змагань перемогла команда Олександра Демеденка та Олександра Ганула. За ними фінішувала команда Панченко Олександра і Полюдової Єлизавети. І третє місце зайняли Федорів Павло і Синяков Олександр. Серед молодших учасників перегонів із завданням впоралися лише команда Миколи Носенка та Владислава Чабанова.